Здравствуйте, друзья! В этом обзоре мы с вами рассмотрим еще одно устройство для экосистемы Tuya Smart, управляемую розетку-накладку с функцией энергомонитора, рассчитанную на нагрузки мощностью до 3680 Вт. Особый интерес тут весьма бюджетной стоимости устройства, а также интерфейсе ZigBee 3.0, что наделяет девайс еще одной полезной функцией роутера – устройство, которое может передавать через себя данные от других участников сети, тем самым расширяя ее радиус и емкость, то есть количество одновременно подключенных узлов. Модель Tuya TS0121, интерфейс ZigBee 3.0, диапазон рабочих напряжений от 110 до 240 вольт, максимальный ток нагрузки 16 ампер, мощность до 3680 Вт. Материал корпуса пластик, класс огнестойкости V0, то есть самозатухание в течение 10 секунд без образования горящих капель. Диапазон рабочих температур от минус 20 до плюс 45 градусов Цельсия. Базовое приложение Tuya Smart или его клон Smart Life. Размер 50 на 50 на 84 мм. Поставляется в картонной коробке без логотипа производителя с надписью Smart Розетка. Нашлось указание интерфейса ZigBee, приложение управления Smart Life и совместимость с Amazon Alexa и Google Assistant. Кроме этого, на коробке была наклейка с указанием версии 16 А, так как существует и 10-амперный вариант. Кроме самой розетки, в коробке нашлась еще небольшая инструкция. Ничего особенно полезного в ней нет. Все, что нужно дополнительно знать, то, что для сброса в заводские установки нужно секунд на 5 зажать кнопку на боку до мерцания светодиода. Устройство рассчитано на использование в европейских розетках Шука с контактами для заземления. Соответственно, на выходе точно такой же разъем, то есть это что-то вроде переходника. Вообще никаких опознавательных знаков или надписей на корпусе розетки нет, кроме разве что характерного вида кнопки, по которой и можно узнать устройство. Контакты вилки толстые, так и должно быть с учетом мощности в более чем 3,5 кВт. Легкого способа разобрать корпус нет, только деструктивный. Поэтому в этом случае без разборки. Перейдем к логической части обзора. Напомню, для сброса розетки и перевода ее в режим сопряжения нужно нажать и удерживать кнопку на корпусе примерно в течение 5 секунд. Светодиод на кнопке начал мерцать, значит она готова подключиться к ZigBee координатору. Начнем с родной системы управления Tuya Smart. У меня имеется Ethernet ZigBee шлюз от Moes, обзор я на него делал, есть на моем канале. К нему и буду подключать. В плагине выбираю добавление нового устройства и нажимаю на кнопку, светодиод уже мерцает. Примерно в течение минуты произойдет процесс сопряжения, после чего останется выбрать имя и указать локацию для розетки, и она появится в списке устройств. Причем она будет видна не только в плагине управляющего шлюза, но и в общем списке. Тут виден ее статус, включено или выключено, также можно им управлять. Но для доступа ко всем функциям нужно перейти в плагин. Большую часть окна плагина занимает иконка статуса включения и выключения. Внизу есть еще ряд маленьких кнопок. После включения кнопка таймер, в котором есть целых 4 варианта установок. Первый – это обратный отсчет. Далее имеется планировщик, позволяющий задать время и дни недели для включения или выключения устройства. Режим циркуляции, то есть попеременного включения и выключения с установкой начала и завершения. И еще один интересный режим – случайного включения и выключения в заданный период. Его можно использовать, например, для имитации присутствия людей. Розетка имеет встроенный энергомонитор, который снимает показания текущей мощности, напряжения в сети и тока нагрузки. Строится график потребления за период. Но тут есть одна особенность, которую нужно знать. Розетка имеет небольшой, в течение минуты, таймлаг обновления показаний. Это связано с тем, что они передаются только по внешнему запросу. Кое-что интересное есть и в разделе настроек. Первое меню дает доступ к журналу срабатывания, а по остальным пунктам пройдемся подробнее. Статус при восстановлении подачи питания может быть всегда включено, всегда выключено и сохранение состояния, которое было перед отключением. Режим работы светодиодного индикатора, но, скажу честно, это не работает. Индикатор всегда тупо выключен. Увидеть его работу можно только в режиме сопряжения. А это эксклюзивчик, детская блокировка. При ее активации, для того чтобы включить или выключить розетку с кнопки на корпусе, ее нужно будет зажать 4 раза подряд, точнее 5. После чего режим блокировки отключается. Розетка, конечно через совместимый шлюз, умеет работать с различными системами управления.
например Google Home, Amazon Alexa, Samsung SmartThings и так далее. Ну и моя личная рекомендация: всегда проверяйте, нет ли обновления для прошивок. В автоматизациях розетка умеет работать и в разделе «Если», и в разделе «Тогда», то есть служить и триггером, и действием. Причем в качестве триггера у нее довольно много условий, начиная от статуса реле розетки, включено или выключено. Также имеются показания энергомонитора, где можно ставить одно из условий – больше, меньше или равно, для значений потоку, напряжению и мощности. Например, можно отключать розетку при падении или наоборот возрастании напряжения или мощности. В разделе действий все проще. Как и другие подобные устройства, реле, выключатели, розетку можно включить, выключить или переключить состояние. Из перечисленных в списке поддерживаемых систем у меня есть Google Home. Взаимодействие происходит на уровне аккаунтов. Для этого нужно перейти в режим добавления в дом. Тут выбираем «Настроить устройство». Далее идем в меню «Устройство, совместимое с сервисами» и в длиннющем списке систем подключаем необходимый аккаунт, например Tuya Smart. После этого все совместимые устройства, подключенные на базовый аккаунт, будут автоматически появляться в Google Home. Тут все просто, можно включать и выключать, в том числе через голосовой ассистент. Звук срабатывания розетки. Стандартное управление кнопкой. Активирую детскую блокировку. После этого она снимается. Опять ставлю. Восстановление состояния. В режиме OFF она при подаче питания будет всегда выключена. Режим всегда включено, из любого положения она будет включаться. И режим сохранения состояния, как было, так и остается. Скорость реакции на включение и выключение из приложения моментальная. У меня, напомню, используется проводной шлюз от Moas. Таймлаг при обновлении показаний энергомонитора. Как было установлено, шлюз периодически сам опрашивает розетку, и только тогда данные обновляются. Сравнение показаний розетки с бытовым энергомонитором. Слева направо. Без нагрузки. Показания по напряжению совпадают. Небольшая нагрузка около 20 Вт. Тут показания совпадают не идеально, но все же очень близки. Повышаю до 38 Вт, и тут уже становится некоторое, так сказать, отставание на розетке. Хотя пока можно списать на то, что монитор учитывает потребление из самой розетки. Нагрузка почти в 900 Вт. При том, что показания напряжения совпадают, а ток на розетке даже больше, мощность здесь показывается меньше. Если взять и перемножить показания тока и напряжения, должно быть 874, а не 867 Вт. На энергомониторе здесь все в порядке. На киловатте такая же ситуация. Показания по току и напряжению практически идентичны, а мощность аж на 11 Вт меньше. Хотя, если 219 вольт умножить на 4,983 ампера, должно быть 1091 Вт. Почти 2 киловатта и та же ситуация. Все окей с напряжением и током, они почти совпадают, но расчет мощности некорректный. При таких показаниях она должна быть 1879 Вт. Розетка поддерживается в ZigBee 2MQTT. Кто помнит мой обзор или имеет на хозяйстве Blitzwolf BV SHP13, герой обзора определяется точно так же, так как имеет тот же номер модели, а именно TS0121. Этот номер принадлежит нескольким разным устройствам, и о двух мы уже знаем точно. Розетка, естественно, является роутером для ZigBee сети. Вкладки Exposes у этих розеток тоже идентичны. Есть включение и выключение.
установка параметров поведения при восстановлении питания и 4 параметра для энергомонитора. Таймлаг при обновлении тут никуда не пропал, он до минуты. Это нужно учитывать при использовании в автоматизации. Кстати, если использовать ее именно как энергомонитор, то данные будут точнее, если сделать шаблонный сенсор, который будет перемножать напряжение на ток. Как работают режимы поведения розетки при восстановлении питания, мы уже рассмотрели. В зависимости от задач, прямо тут выбирается нужный из трех. Все эти параметры передаются в виде сущностей в Home Assistant, всего их 7, 1 свич и 6 сенсоров. 4 это показания энергомонитора, режим работы после восстановления питания и уровень сигнала. Перейдем к SLS-шлюзу. Функциональность, показанная в обзоре, работает на прошивках не старше, чем от 23 апреля 2021 года. Сопряжение как обычно, шлюз переводим в режим Join, на розетке должен мерцать светодиод. Модель определяется корректно, картинка подходящая. После этого она появляется в общем списке устройств, подключенных к шлюзу. Кому интересно, параметры устройства из вкладки Info. Под нее автором прошивки для SLS-шлюза создан отдельный конвертер для максимальной совместимости и функционала. В дополнение к тем параметрам, что были в ZigBee to MQTT и фирменной фишке SLS-шлюза Last Seen, время последнего отклика от устройства, тут есть возможность активации детской блокировки и даже перенесено управление светодиодом. Но оно не работает даже в Tuya Smart. Так что у кого есть маленькие дети, в SLS вы можете пользоваться блокировкой. Помните, я говорил про опрос розетки со стороны шлюза? Вот тут пока нужно делать то же самое при помощи штатного скрипта OneMinTimer. В этом примере ежеминутно обновляется мощность и актуальное состояние детской блокировки. При необходимости можно добавить и для других показаний. Кроме интерфейса шлюза, блокировкой можно управлять и через MQTT, отправляя в топик устройства, субтопик SetChildLock, значение True для включения и False для отключения. Аналогично можно устанавливать и режим работы после восстановления питания, их, напомню, 3. Правда, обычно достаточно единоразово установить его прямо в интерфейсе шлюза, но вдруг кому-то понадобится менять его при помощи, скажем, автоматизации. Все параметры в виде сущности пробрасываются в Home Assistant через интеграцию MQTT, соответственно 1 свич и аж 8 сенсоров. Для тех, кому актуальна функция детской блокировки, для обновления статуса которой нужно добавить опрос в ежеминутный скрипт, можно сделать вот такую автоматизацию. Она будет отслеживать ее переход в состояние выключено, после чего будет публиковать в топик устройства команду на ее включение. Напомню, что после того, как вы многократным нажатием на кнопку измените статус розетки, детская блокировка снимается. А вот история изменения топика розетки в результате работы этой автоматизации. Розетка была отключена вручную, после чего автоматизация возобновила режим детской блокировки. На этом все. Если у вас остались вопросы, задавайте их в комментариях под этим видео. Если видео вам понравилось, ставьте лайки. Если вы не хотите пропускать новые выпуски, подписывайтесь на мой канал. Также напоминаю, что все интересные новости, обновления, а также купоны акций на товары умного дома вы можете прочитать в моем телеграм-канале, ссылка в описании. До свидания, до новых встреч.